Он был очень красив, я его не забуду. Помял древний город трех тысяч пещер, в скальных нишах две статуи, два исполина, два Будды, символ вечности вер и забвенья вер. В Баминанской долине цветут абрикосы, виноградной лозой обвиты стволы, там журчат ручейки, там ревут водосбросы, там дома, как чаинки, на дне пиалы. Даже солнце весь день не горит, а сияет, даже ветер всю ночь только дышит слегка, и дорогой царей под ногами проплывает ожерелье долины к ее облакам. Будто все впервые 15 столетий время не пощадило их каменных лиц и надменным покоем. На путника светит пустота, их изъеденный ветром глазниц. Будды были одеты и в глину, и в злато, злато сняли монголы, а глину и трам. Будды были бедны, Будды были богаты, Будды были богами, их память бестра, величавы, горды, непоступны, всевластны, хороши истуканы, но выхватил взгляд человека внизу, был живым и прекрасным, запрокинувший голову русский солдат в Бамианской долине.